ज्ञानतिमिरां दृष्ट्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः गुरवे गौरचन्द्राय राधिकाय यैस्तदालये कृष्णाय कृष्णभक्ताय तद्भक्ताय नमो नमः श्रीकृष्णचैतन्य प्रभुनित्यानन्द श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौरभक्तवृन्द बोल हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे ओ हरे कृष्ण हरे कृष्णा हरि बोल कृष्णा कृष्ण कामिनी यस गुरुदेव हाउ आर यू माय कैमरा इज ऑन माय वॉइस ओवर आल्सो इज ऑन ओके बोल श्री गुरुदेव की जय जय हरे कृष्णा ओके बोल श्री प्रभुपाद की जय भक्ति प्रज्ञान केशव गोस्वामी महाराज की जय बोल श्री कार्तिक भुजेश्वरी श्रीमती राधा रानी की जय एंड श्री हरे कृष्ण हरे कृष्ण हरि बोल हरे कृष्ण ओके हरे कृष्ण कैन टेल टुडे इज द वेरी वेरी ऑस्पिशियस डे टुडे सो टुडे इज द यू नो सो दिस मंथ यू नो दिस मंथ इज नेम टेलिंग दिस द कार्तिकेश्वरी यू नो दिस इज दिस मंथ नेम कार्तिकेश्वरी मतलब श्रीमती राधा रानी एंड दिस मंथ अनादर नेम इज द दिस मंथ नेम इज द ऊर्जेश्वरी ऊर्जा मीनिंग प्रकाश यू नो एफलजेंस and who is the main effulgence of Srimati Radha Rani and this month name is also Radha Damodar Vrat yeah Radha Damodar month and also Damodar month also this month name so today is the very very auspicious day and you know Gurudev always telling Gurudev this month you know krishna you know even krishna is unlimited and endless but he is the control of love affection like this mother jasoda he bind to krishna and this month when krishna doing rasa lila this month krishna when doing rasa lila and when this all braj gopis have saubhagyamad meaning when all braj gopis coming and krishna you know this own hand decorate to them and if somebody one eye is put ointment krishna he put another eye this ointment and and this dress if somebody put a half dress krishna completely put the full dress and krishna if coming some sweating krishna take this cloth and he cleaning to braj gopis then gopis have very saubhagyamad meaning they are thinking oh you are old world you are very fortunate you know krishna how doing so much love to us but krishna he one gopi one krishna but all braj gopis they are sa krishna only with me not another gopi radha rani he sa krishna he also with me krishna also with all braj gopi then radha rani became sulky mood and this braj gopis have saubhagyamad saubhagyamad meaning they are thinking you are swatantra nayika meaning is the no need to radha rani you know without radha rani you are complete then krishna thinking oh this is the no good thing why who is the rasaswari who is the mistress of srimati this rasa lila plus srimati radha rani but they are trying to neglect radha rani yeah then krishna he want pacify to srimati radha rani
And this is the proud of a Braj Gopi. He, you know, moved the proud of Braj Gopi, then Krishna, he disappeared this Rasalila. And then Braj Gopi, then Krishna, he go to Punja, you know, and he take one is form of Shyama Sakhi. You know, he take the form of very beautiful form of Shyama Sakhi. And then Krishna telling, oh, you are going to, you know, you have become to try to searching to Krishna. Then Krishna go to Srimati Radharani. Radharani thinking maybe he is some Sakhi, but he not Sakhi, he is a Sakha, you know. Mm-hmm. He is a Krishna, he cast his hand, he take one Kunja. And own hand Krishna, he doing decorate to Srimati Radharani. Yeah, decorate to Srimati Radharani. Then all Braj Gopi, they are searching, where is the Krishna, you know. Then Krishna telling, oh Radhe, very quickly you can leave that place. If they are saying, I am only you with me, then this all Gopi becomes sulky mood, you know. Not possible, this is the Maharas, you know. But Radharani thinking, oh, what I did, this is not a good thing. Why? Who is this Braj Gopi? They are my expansion, no, my expansion, but only I am bring to Krishna with me, I am take enjoy, but they are my kaibhyo, they are my expansion, but they are now so much suffering without Krishna. So Krishna, then Radharani thinking, if I become a little bit sulky mood, Krishna try to pacify, then all Braj Gopi is coming here, then you are doing Rasalila. But then Krishna telling, very quickly you can move that place. But Radharani tell, I cannot move, you know, I cannot walk, I am very tired. If you want to take me, you can sell. Gurudev, no sound. Харе Кришна, пропала связь, похоже. Покинул конференцию. Ну, придет. Давайте пока переведу то, что в начале было. Сегодня потрясающий день. Сегодня начало Картика Врата. Этот месяц также называется Картикешвари. Ишвари – это госпожа, повелительница, то есть повелительница Картики. То есть этот месяц, посвященный Шримати Радарани. Также этот месяц называют Урджешвари. Урджа – это энергия, сияние. Ишвари – тоже повелительница. Урджа иначе называется Пракаш, то есть сияние. Кто главный источник силы? Урджа – главный источник сияния. Тоже Шримати Радарани. Также этот месяц именуют Радха Дамодара Врата, потому что в этом месяце произошла Дамодара Лила. И Кришна — это тот, кто подчиняется. Он Дамодара, кого связывают. И есть, как бы ранее Гурудев объяснял, что есть два вида Дамодара. То есть Кришна, который связывает маму Яшода, и Кришна также, которого связывает Шримати Радарани своей любовью. И Гурудев, то есть Гурудев говорит о Шили Бхактивиданте Нарайане Госвами Махараджа, объяснял, что хотя Кришна бесконечен, он безграничный, все равно его можно покорить, его можно связать своей любовью, так же, как это сделала мама Яшода. И второй пример, когда Кришна покоряется, это пример во время Раса Лилы. Во время Раса Лилы каждый гопи возгордились, они проявили Собагья Мат. Собагья переводится как удача. Мат переводится как гордость. Почему гопи возгордились? Они, когда пришли на танец расы, они очень спешили, и они не успели, украсить себя должным образом. Они так спешили к Кришне, что кто-то не успел подвести глаз. То есть один глаз подвел, а второй глаз не подвел. Кто-то одел накидку какую-нибудь, но не полностью ее смог одеть должным образом. И Кришна сам поправлял макияж гопи, Кришна сам одевал их, Кришна сам брал свои одежды и вытирал капельки пота со стоп и с тела Враджа гопи, когда они устали. И каждая гопи думала, что Кришна только с ней, потому что Кришна был с каждой гопи одновременно. И гопи думали, Кришна только со мной. Они не замечали, что Кришна с кем-то еще. И они так возгордились, насколько Кришна о них заботится. И они начали проявлять
настроение сватантра найка. Сватантра означает независимость, найка – героиня. То есть каждая гопи подумала, если Кришна так обо мне заботится, зачем нужна Шримати Радарани? Я сама сватантра. То есть я сама могу быть независимой героиней, сватантра найка, не находясь под руководством Шримати Радарани. И Кришна понял такое настроение гопи, оно, конечно, неблагоприятно, потому что главное – Шримати Радарани. Без нее танец расы невозможен. А Радарани была единственной, кто видел, что Кришна не только с ней, но и со всеми другими гопи. И она проявила ревнивый гнев. Харе Кришна, Гурудев. I translate now. Гурудев. И поэтому Радарани проявила настроение ревности, настроение маны, и покинула танец расы. И Кришна последовал за ней. Потому что Расешвари — это только Шримати Радарани. Только когда есть Шримати Радарани, возможен танец расы. Потому что даже если есть все остальные гопи, Гурудев ранее объяснял, но если нет Шримати Радарани, танец расы абсолютно невозможен. Поэтому когда Радарани, увидев гордость гопи, увидев, что Кришна с каждой гопи проявила ревнивый гнев, Кришна тоже оставил танец расы и пошел за ней. Чтобы, первое, успокоить Шримати Радарани, и второе, чтобы... И второе, чтобы усмирить гордость гопи, чтобы они поняли, насколько важна Шримати Радарани, насколько у нее уникальное положение. И Кришна тогда принял прекрасную форму, Шьяма Сакхи, то есть девушки. И он сказал, давайте будем искать Кришну не поодиночке, а подвое. И он в облике Шьяма Сакхи взял за руку Шримати Радарани и пошел вместе с ней якобы искать Кришну. Радарани сначала не поняла, что это Кришна. Она подумала, что это Сакха, что это Сакхи, что это девушка. Там просто корова мычат очень громко. Она подумала, что это девушка Сакхи, но это оказался Сакха, то есть Кришна. И Кришна, когда привел в кунжу Шримати Радарани, он раскрыл себя, то есть он показал, что это действительно он, Кришна, а не просто Шьяма Сакхи. И он начал успокаивать Шримати Радарани. Он своими руками начал украшать Шримати Радарани, заботиться о ней, служить ей. И они были очень счастливы. И Кришна... А в это время все гопи искали Кришну. И они уже подходили к этому месту, где Кришна был в кунже со Шримати Радарани. И Кришна подумал, что если сейчас все гопи придут и увидят, что он наедине со Шримати Радарани, они проявят ревнивый гнев. Они начнут ревновать. Как так? Кришна только со Шримати Радарани. Поэтому он сказал Радарани, что им нужно побыстрее покинуть это место, чтобы другие гопи не приревновали. Потому что если бы у гопи развилась еще большая ревность, то Махараса, танец расы, был бы невозможен. А Шримати Радарани думала по-другому. Она думала, но ведь все гопи — это мои кая-вьюхи, то есть это мои непосредственные экспансии, мои проявления. Как же так? Я здесь одна нахожусь с Кришной. Но все остальные гопи страдают в разлуке с ним. Как же я могу быть настолько эгоистичной? Разве я могу быть здесь с Кришной наедине, когда все остальные гопи страдают и ищут его? Поэтому она, наоборот, хотела задержаться подольше в этом месте, чтобы гопи могли нагнать их, догнать, обнаружить их. Харе Кришна. Харе Кришна, Гурудев. И тогда все бы гопи могли быть вместе с Кришной, не только одна Шримати Радарани. И поэтому Радарани сказала: «О, Кришна, я так устала, мои ноги болят, я не могу идти. Пожалуйста, посади меня на плечи, понеси меня». То есть она это сделала так, чтобы Кришна... немножко замедлил, и гопи могли их найти. I finish. Гурудев, I finish. Гурудев вышел. Снова пропала связь, видимо. Харе Кришна. Харе Кришна, Гурудев. Харе Кришна. But I can see you. Зачем отрезала? Зачем кромсаль? Я ее отрезала. Микрофона, пожалуйста, выключите. Очень шумно. Харе Кришна, Гурудев. Wait. Опять вышел.
Харе Кришна. Харе Кришна. My voice is clear now, no? Yes, it's okay. Hare Krishna. Hare Krishna, Guruji. Okay, now voice is clear? Yes, it's okay. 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 Why are you finishing? Like Krishna want to go fast, but Radharani want to wait a little bit because Gopi is Kayavyuha. So I stop there. Yeah. And Radharani told I'm very tired, I cannot go. Yeah. So well, okay, can sit my shoulder, well, okay. And when Radharani she wants sit the Krishna's shoulder, then Krishna also disappear there. Yeah. Krishna also disappear. Then all Braj Gopis, they are searching. And when they are saw to Srimati Radharani, she is the fainted and they are doing the consciousness. Then telling, oh, Krishna, he is so much like this is the his bhajan. So you can bank up Yamuna, you can singing this bhajan. So when they are singing this bhajan, then Krishna again he appeared. Then they are take this on chadar, he make a bed. And Krishna is the seat there. And this Braj Gopi, what they are did, you know, take this Radharani, this sari, and Krishna's chadar, and both they are not, you know, they are binding, both they are binding. So telling, oh, Krishna is so nutty, so restless. Sometime Krishna, he left our Radharani, he ran away. So they are nicely, they are tied to Krishna's cloth. So this is the this month, you know, this lila happening this month. So this month also one Jasoda Damodar and one is the Radha Damodar. There are two Damodar there. But why this month is the very, very important? Even Krishna is the supreme personality of Godhead, but he is the control to love and affection of Srimati Radharani. Even he is the unlimited, not endless, but even he is the Mother Jasoda, he binds him to Krishna. This is the Udukhal, you know. He bind to the Krishna is the Udukhal. So Krishna complete this two Damodar happening this month. So Krishna he gave to benediction. If somebody this month little bit doing my bhakti, little bit doing my bhakti, bhajan, harinam, then I am complete control to him. Love and affection, I am control his love and affection. No, Krishna gave this benediction. And this month, especially so many pastime happening this month, like this Krishna carry this Giriraj Govardhan this month, you know, all Brajavasi, they are worship to Giriraj Govardhan, and Krishna he established, oh Giriraj, you know, so much glory of this Giriraj Govardhan, Krishna he established this month, and this month today also Saradiya Ras, Krishna he performing this Saradiya Ras today. And so today also our Bhakti Pragyan, Keshava Goswami Maharaj, he left today body also. Today he left this body also, he totally left this body. And today Krishna is still going to house, Braj Gopis, and he is stealing this buttermilk. And this month also, Krishna he killed Kansa, you know. This month Krishna killed this Kansa also. And this month also Deepavali, you know, Deepavali. And this month also, you know, this month Krishna mostly he is all pastime, this sweet pastime happening this month. And especially this month, so many Vaishnavas appear today, also disappear today, you know, this month. Mm-hmm. So this month is the, you know, this is the my Gurudev Bhakti Sri Rup, Siddhadi Goswami Maharaj. This month he also took birth, you know, appearance day. And this month, Bhakti Rakshak Sridhar Goswami Maharaj also appearance day. And this month, Bhakti Rakshak Bhakti Daita Madhava Goswami Maharaj, he also appearance day. This month, Sri Bhakti Vedanta Srila Bhaman Goswami Maharaj appearance day. Bhakti Vedanta Tivikram Goswami, Bhakti Vedanta Bhaman Goswami Maharaj disappearance day. And Bhakti Vedanta Tivikram Goswami Maharaj appearance day, you know. This month,
And this month also, you know, so many Vaishnavas appear and disappear this month. So this month is the very, very glorious of this month. Gurudev, got you bind sari of Srimati Radharani with Krishna's chadar? Yeah. Mm-hmm. Bind, yeah. That means Krishna completely controlled by love and affection to this Radharani. Yes, I don't understand. Sari of Srimati Radharani or sari of Gopis? No, Radharani. Radharani is the Radharani and Krishna's cloth in binding. Mm-hmm. Yeah. Итак, мы остановились на моменте, когда Кришна хотел побыстрее уйти, чтобы гопи не увидели его вместе с Радарани и не приревновали к ней. А Радарани, наоборот, хотела остаться, чтобы гопи, наоборот, нашли их, потому что она заботилась о них, она не могла терпеть, как они страдают в разлуке с Кришной. И Радарани тогда сказала: «О, Кришна, я так устала, я не могу больше идти. Пожалуйста, посади меня к себе на плечи». То есть она хотела замедлить, потому что это заняло бы время, пока Кришна посадил бы ее на плечи, пока бы он пошел. То есть чтобы гопи смогли найти их. Но когда она только начала забираться ему на плечи, Кришна исчез. И, конечно, от разлуки с Кришной, от осознания, что он исчез и оставил ее, Шримати Радарани потеряла сознание. И гопи, когда подошли, увидели уже только Шримати Радарани, которая лежала без сознания. И затем она пришла в себя, и гопи решили, что Кришна очень любит баджаны, очень любит, когда поют для него. Поэтому они приняли решение пойти на берег Ямоны и петь ради Кришны. И так они пели гопи-гиту на берегу Ямоны. И Кришна потом не выдержал, он пришел все-таки к гопи, он не смог скрываться. И тогда гопи взяли свои чадры-накидки, из чадров сделали сиденья для Кришны. И потом они решили: Кришна такой непослушный, он такой непоседливый, он то уходит, то приходит, надо, чтобы он уже больше не уходил. И тогда они взяли сари Шримати Радарани и чадр Кришны и связали их вместе, как бы символизируя, что Кришна находится полностью во власти Шримати Радарани, чтобы он никуда уже больше не убегал. И это произошло именно в этот месяц, который начался сегодня, в месяц Картика, в месяц Дамодара. Этот месяц очень важен, потому что Кришна покоряется любви гопи. Мы обсудили уже, что есть два вида Дамодара, то есть Кришна, которого связывают. Есть Яшода Дамодар, то есть Кришна, которого связывает мама Яшода, и есть Радха Дамодар, то есть Кришна, который покоряется любви Шримати Радарани. И этот месяц особенно важен именно потому, что в этот месяц утверждается, что хотя Кришна — верховная личность Господа, все равно он находится полностью под контролем любви Шримати Радарани. Хотя Кришна безграничный, все равно мама Яшода может связать его, используя веревку. Это утверждается именно в данном месяце. И кроме того, Кришна дал особое благословение. Он сказал, что если кто-то в месяц Картика даже немножко сделает что-то для меня, будет совершать духовную практику баджан, будет повторять святое имя, то есть даже если приложит незначительные усилия, я дарую ему благословение, он сможет повелевать мной, он может контролировать меня. Настолько велика слава месяца Картика. Кроме того, в этот месяц Кришна совершил так много прекрасных, сладчайших игр. Например, он держал на своем пальчике Гирирадж Гавардан. Он утвердил поклонение Гирираджа Гавардану. Он провозгласил славу Гирираджа Гавардана именно в этом месяце. В этом месяце, вот сегодня, например, он явил Шарадия Раса Лилу, то есть осенний танец расы. В этот день уход Шрилы Бхакти Прагьяны Кешава Госвами Махараджа. Месяц Картика — это тот месяц, когда Кришна особенно ходит и ворует масло по домам. Вот ему очень нравится воровать масло из домов в Раджа-Гопи. Именно в этом месяце Кришна убил Камсу. В этом месяце Дипавали, праздник фитильков. И очень-очень много сладких лил Кришна явил именно в этом месяце, в месяце Картика. Кроме того, мы знаем, что очень многие вайшнавы либо пришли в этот мир, явились, либо покинули этот мир именно в месяц Картика. Например, у нашего Парамгурудева Шрила Бхакти Шарупа Синданти Госвами Махараджа день явления в этом месяце, во время Картики. У Шрила Бхакти Ракшак Шандара Госвами Махараджа день явления тоже в месяц Картики. У Шрила Бхакти Дайта Мадва Госвами Махараджа тоже день явления в этот месяц Картика. У Шрила Бхакти Веданта Бамана Госвами Махараджа день ухода, а у Шрила Бхакти Веданта Тривикрама Госвами Махараджа день явления в месяц Картики. Поэтому месяц Картика — это чудесный месяц, насыщенный очень многими сладостными событиями. And also Bhaktivedanta Sri Swami Maharaj, he also disappeared also this month.
И также в этом месяце день ухода Шрилы Бхактивиданта Свами Махараджа. Yeah. So this way, today is the, you know, today is the Bhakti Pragyan Srila Kesava Goswami Maharaj appears today, to, disappears today, today. You know, when, so Gurudev is telling, who is the Bhakti Pragyan Kesava Goswami Maharaj? He is the Vinod Manjari, you know, Radharani is very near, dear Shavan Manjari of Sri Vinod Manjari. But when he left this body, you know, that Gurudev telling, when Krishna performed Rasa Lila, there everybody is there. Well, one gopi there, less there. This is the Vinod Manjari. So this way Srimati Radharani calling to her, oh, without you Rasa Lila not complete, so you can come to our Rasa Lila. So, so he is the, this is the day of Purnima, he left this body. But the, this Bhakti Pragyan Kesava Goswami Maharaj, you know, he is the disciple of Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Prabhupada. Like this, when Mahaprabhu came this world, he not coming alone. He coming with this all association. Like this, when he coming to Sri, so when coming to Sri Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Prabhupada, then Radharani, she told to, oh, Nainamani Manjari, you go to this material world, you saw there are so much suffering in this material world. So you can go and live liberated to all this living entity. But you did not go alone. Yeah. You go to your own association. So when Prabhupada came, he coming to this own association, you know, he own association. Like this Mahaprabhu, one devotee, through the one devotee, he established one thing. Like this, through this Jiva Goswami, he established this Siddhanta, this Rupa Goswami, established this Rasa Tattva. Sri Sanatana Goswami established this Sambandha Tattva. Sri Haridas Thakur established this the Nama Acharya. Yeah, Nama Acharya. Through this Raghunath Das Goswami, he established our Prayojana Tattva. Yeah, Prayojana Tattva. Like this Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Prabhupada also, through this one devotee, he established to one thing. You know, one thing. That through this, so Prabhupada is a very, very qualified devotee. Through this Bhakti Pragyan Kesava Goswami Maharaj, so his name is the Bhakti Pragyana. What is the Bhakti Pragyana? Pragya means completely knowledge, you know. What is this complete knowledge? It's the Prema Bhakti. Yeah. Only who know when Krishna is the, this is the Jnana. But with Srimati Radharani, then is the big Jnana. Like this. So this name is the Bhakti Pragyana. Well, this is the completely knowledge of this Bhakti. What is this? Is the Prema Bhakti. Yeah, this is the Prema Bhakti. So this through this Bhakti Pragyana, he established this all Siddhanta, you know, all Tattva Darsan. Through this Bhakti Pragyana, Srila Kesava Goswami Maharaji established this thing. So when Bhakti Pragyana Kesava Goswami Maharaji, he came, you know, when he came, then Prabhupada asking, oh, Vinod Bihari, Vinod Bihari, why you are coming so late? When he came to Prabhupada, then he telling, Gurudev, before you did not remembering me, now you remembering me for your seva, now I am present. Why? Before you did not calling to me, now you calling, so I am come to you. That meaning, their eternal associates of Srila Prabhupada they have. Yeah, Prabhupada. So, where he took birth? He took birth in the Purva Bengal, you know. What is this Purva Bengal? Yeah. So, Mahaprabhu, he went this Purva Bengal. Yeah, Mahaprabhu went this Purva Bengal. He preaching there, Mahaprabhu. So, this Purva Bengal is a very glorious place, you know, very holy places. And when Mahaprabhu left this world, there were a Ganges. This, her name is the Padma. One Ganges, Padma. Mahaprabhu telling, oh Padma, I am my prema, I keep with you, you know, I keep with you. After one big personality coming, if this prema gave to him, well, how I can understand he the that personality? Well, when he touched this lotus feet, easily this your water, he the became, water, higher. He the became, what telling him? Higher. Yeah, fire, yeah. Higher.
Yeah, hi. Then you are understand, oh, this is this personality who? This is the Narottama Das Thakur. So when he came, he also took bath in the Purva Bengal. And they are... Wind. So he took bath in this Purva Bengal. So Pundarika Vidyanidhi. And so many Mahaprabhu, you know, he took bath in the Purva Bengal. So when he touched this water, when this is the high coming, this water, that time coming some wind. And touch this water and go to, you know, which way he go, you know, mostly our all Guru Bhargava, my Gurudev, Vamana Goswami Maharaj, Bhakti Pragyan, mostly that side too, there everybody came only that side. Bhakti Daita Madhava Goswami Maharaj came from that side. Yeah. So this Purva Bengal is the holy place, you know. This is the Mahaprabhu. So he take to bath very high class of family, very rich family, Jamidar, mainly landlord, you know, landlord. So his brother also, Bhakti Kebal Audli Goswami Maharaj. And Bhakti Pragyan Kesava Goswami, they are God, they are the own brother. You know, there are two brother, one family, there are two brother come to Prabhupada, and both is the big, big acharya. They are both is the big acharya. So, what is his Bhakti name? Bhakti Keval? Bhakti Keval? Bhakti Keval, Audli Goswami Maharaj. Audli Goswami Maharaj. So Prabhupada, he gave to sannyas to him. He is a very qualified person. So he is the, took bath very high class of family, no? Very high class lad family he took bath. So he is the, I can tell you after the end. Mm-hmm. Сегодня также день ухода Шрила Бхакти Прагьяна Кешава Госвами Махараджа. Его духовное имя – Винода Манджари. Почему день его ухода именно сейчас, именно в этот день, в день осеннего танца раса? Потому что когда уже все собрались на танец раса, заметили, что нет Винода Манджари, а без нее танец раса невозможен. И тогда Радарани позвала ее, она сказала: «Винода Манджари, мы все уже собрались, но тебя нет». Без тебя невозможно совершать танец расы, поэтому, пожалуйста, вернись. И именно поэтому Шрила Бхакти Прагьяна Кешава Госвами Махарадж явил день ухода именно сегодня, в день Шарадия Раса Лилу, то есть в день осеннего танца расы. Это объяснил Шрила Бхакти Веданта Нараяна Госвами Махарадж. Шрила Бхакти Прагьяна Кешава Госвами Махарадж – необычная личность. Он ученик Прабхупады Сарасвати Такура. И так же, как Махапрабху приходит в этот мир не один, а со своими спутниками, так же и Прабхупада пришел в этот мир не один, а со своими спутниками. Шримати Радарани сказала Прабхупаде: «Наяни Мани Манджари». «О, Наяна Мани Манджари, души так страдают в этом мире, пожалуйста, не зайди в материальный мир, помоги им, освободи их, но приходи в материальный мир не одна, возьми всех своих спутниц». И поэтому Прабхупада пришел не один, с ним пришли все его спутники, в том числе Шрила Бхакти Прагьяна Кешава Госвами Махарадж. Махапрабху через каждого спутника проявлял определенные желания, воплощал их в жизнь. Например, через Дживу Госвами он установил сиддханту, то есть философские истины. Через Рупу Госвами установил расу и также установил абхидею, процесс достижения цели. Через Харидаса Такура, который является Намаачарьей, Махапрабху проявил славу святого имени. Через Натну Госвами Самбандху – знание об отношениях с Господом. Через Рагхунатха Даса Госвами – прайоджана, то есть знание о высшей цели. То есть через каждого своего спутника Махапрабху исполнял определенное конкретное желание. Также и Прабхупада разные желания исполнял через разных спутников, потому что все это его вечные спутники, это очень достойные, очень квалифицированные личности. Например, Шрила Бхакти Прагьяна Кешава Госвами Махарадж. Что означает его имя? Прагьяна, две части. Пра означает полное, гьяна – знание. То есть тот, кто обладает полным знанием. На что это указывает? Также на Шримати Радарани. Потому что когда Кришна один, он символизирует знание, просто гьяну. Но когда Кришна со Шримати Радарани, это уже вигьяна, это полное знание. Поэтому бхакти прагьяна — это тот, кто устанавливает полное знание. Что это за полное знание? Это према бхакти, то есть знание о науке любви. И он объясняет именно эту сиддханту, дает именно этот татва-даршан, то есть объясняет, что настоящее знание, подлинное знание — это према бхакти. Это знание не только о Кришне, но и о Шримати Радарани. Это знание о бхакти, о любовном служении Господу. Чем доказывается, что он вечный спутник Прабхупады? Когда он только первый раз
самый первый раз пришел Прабхупада, и Прабхупада его спросил. Винода Бихари, это имя Бхакти Прагьяны Кешава Госвами Махараджа до саньяса, Винода Бихари Брамачари. Винода Бихари, ты почему так поздно пришел? Где ты задержался? Где ты был столько времени? Первый раз он пришел к Прабхупаде. И он ответил, ну, Прабхупада, Гурудев, ты же не вспоминал меня, ты не звал меня, поэтому я и не приходил. Сейчас ты вспомнил меня, и ради служения тебе я пришел. То есть это показывает, что у них вечное отношение. Это не просто первая встреча. Просто Прабхупада призвал его, и он пришел, чтобы служить ему. Где принял рождение Шрила Бхакти Прагьяна Кешава Госвами Махарадж? В Пурва-Бангале, то есть в Восточной Бенгалии. Это необычное место, оно довольно святое. Чем оно знаменито? Махапрабху посещал Восточную Бенгалию, он там проповедовал, и там есть особая река Падма. И Махапрабху всю свою прему оставил в водах этой реки. Он сказал, затем в будущем придет возвышенная личность, передай ему, пожалуйста, эту прему, эту любовь. И Падма спросила, река спросила, а как же я узнаю, что это именно та возвышенная личность? Махапрабху объяснил, когда эта личность войдет в твои воды, ты сама почувствуешь. Твои воды начнут вздыматься и бурлить. Ты почувствуешь эту великую личность по его энергетике. Так и произошло. Когда народ Мадас Такур вошел в воды Падмы, ее воды сами собой поднялись вверх, и она поняла, что это именно та личность, о которой говорил Махапрабху, и передала ему всю прему, которую Махапрабху ранее оставил в ее водах. И в это время налетел ветер, и он подхватил вот эту прему, эту любовь к Господу, которая была в этой воде, и отнес в определенную сторону. И вот эта сторона, это как раз и есть Пурва-Бангал, как раз и есть Восточная Бенгалия. То есть это место необычно тем, что Махапрабху там проповедовал, и ветерок, ту прему, которую оставил Махапрабху, развеял по территории Восточной Бенгалии. Поэтому это святое возвышенное место. И мы видим, что очень много вайшнавов, очень много ачарьев преданных родились именно на территории Восточной Бенгалии, потому что там осталось према Махапрабху. Например, наш Парам Гурудев, Шрила Бхакти Шарупа Сиддханта Госвами Махарадж из Восточной Бенгалии. Шрила Бхакти Прагьяна Кешава Госвами Махарадж из Восточной Бенгалии. Пундарики Видьянитхи из Восточной Бенгалии. Шрила Бхакти Дайта Мадва Госвами Махарадж из Восточной Бенгалии. Поэтому это очень особое место. То есть Бхакти Прагьяна Кешава Госвами Махарадж не только вечный спутник Прабхупады, он еще родился в великом, возвышенном, святом месте. И также он родился в очень достойной, прославленной семье. В семье джамидаров, то есть землевладельцев. И в его же семье родился другой великий вайшнав, Бхакти Кевал Одли Госвами Махарадж. Это второй брат Шрила Бхакти Прагьяна Кешава Госвами Махарадж, который тоже принял прибежище у Прабхупады Сарасвати Такура и получил от него саньясу. То есть все указывает на то, что Шрила Бхакти Прагьяна Кешава Госвами Махарадж очень возвышенная, необычная личность. Finish? Yes. Oh, Hare Krishna. So, so when he, you know, when so telling birban honhar ki ho tahi chikanipad, that meaning telling when some tree fast is to grow, you know, when he grow, then I can understand what is this future. So like this, this Bhakti Pragyan Kesava Goswami Maharaj, you know, when he took birth, you know, when he took birth, that time, you know, his name keep the Jonah. You know, this childhood Jonah meaning is a very, you know, one insect is very bright. I understand. You know? Yes. Yeah, bright. So his key name, why he look like very brightness. So he's okay. Jonah. And when the childhood, when he go to school, you know, then mother he gave some money to him. Why this is the pocket money? You know, pocket money. He try to eating something like this, but you know what happening? They are student. They are make one a group. They are telling, oh, you know, our pocket money. You are not use. You are collected this. You are this all pocket money. If somebody, you know, not father, not mother. If somebody some problem and any some you know, poor person, you try to help this through this money. You try to help them. Then what happening? But that time he have not father. Father already left body. Only her mother that time. So this mother also very strict, you know, telling before night anyhow you can back to our house, you know. Daytime you go to school playing what can do. But when night before night you must return to your house. But what happening this day?
one old man, he have not children, not he have husband, he old man, he become diarrhea. You know cholera, diarrhea? Yes. Yeah, diarrhea. So diarrhea, then what happening? They are no one is support anybody. So they are, which money they are collected through this money, he used for her and go to hospital, put in hospital to him and all doing all treatment. When she became okay, then he is the return house. Then already becomes, more night. Then this mother becomes so very upset. What happened? Why not coming? Why did he become late? He take one stick, sit the front of this door. When coming, I beat to him. But when coming late, then his mother becomes so angry. Why do late? So late. Then he becomes angry. Then telling, oh mother, what you gave us money for, pocket money. You are not eating this money. You are make one group. You are collected this money. If some poor person, nobody helped him, your money is to there for help to them. So today what happened, one old man, he became cholera, he have no any husband, no children. So you are take to hospital of her. So which money you gave to us, this money you are used to help to her. So admit hospital, when she became okay, so I am coming to return here. And when he listening, then he became weeping, He became weeping, oh, my son is very good boy, Which money you gave, he not using, own self, he used to pure person. Oh, he became so happy to him. And telling, until to that day, he never chastised to Vinod Vihari. Well, now my son is a very good son. So this is the one quality of a Vaishnavas, So telling there are 26 quality of a Vaishnavas. This is the, what is the first quality? The Kripalu. Kripalu meaning mercy. So Goswami Tulasidas is telling Santa Hridaya Navanita Samana. Meaning sadhu's heart how like this butter, sadhu's heart like this butter. Well, no more than sapta butter. Well, why? Butter when it becomes melted, when it is some heart, some sun rays. But sadhu's heart, when he saw to somebody suffering, then this sadhu's heart became melted. So this quality is of some sadhu's past quality. So when he came to temple, the same quality he used to all Vaishnavas. What happening? When he is staying in Mayapur temple, Mayapur this Chaitanya Gauriya Mat, when he is staying Chaitanya Mat, then what happening? Some brahmachari, he doing so much disturbing, he's doing doing some wrong thing. Then Prabhupada, that time Bhakti Pragyan Kesava Goswami Maharaj managing temple, he managing everything. Some when Vaishnava Sadh brahmachari doing disturbing, then Prabhupada, he gave somebody to complain his name. Then Prabhupada gave to order to Bhakti Pragyan Kesava Vinod Vihari, you take this all bedding and keep to him, well, you can go to out of your temple, you can return to your house, you can keep to him. But what happening, he did not chase to him. So then when evening time after arati, all Vaishnavas there came to pranam to Prabhupada. but Vinod Vihari, he did not came. Then Prabhupada asking, where Vinod Vihari? Did not come. Then he telling, I gave to order this brahmachari keep to ashram. He keep to ashram, but no, he not keep to ashram. Then he called Vinod Vihari, when Vinod Vihari coming, I gave to order, keep to him, but he did not keep. Then telling, oh Prabhupada, telling Brahmanda Brahmite Kon Bhagyavan Jeev, Guru Krishna Prasad Pai Bhakti Lata Beej, surrounding this Brahmand, very, very fortunate person. They are a very, very fortunate Jiva. And so this Jiva, suffering to so much and ate for lots surrounding birth and death. And he very rare person there came to you. And you are the nine Mani Manjari, he came to you. Yes, you are a Baddha Jeev, a conditional soul. So you have, happening some little bit wrong. But if I keep to him this temple, then what happening?
where are you going again? He goes, this is Maya, you know. So I did not kick to him. So forgive to him. And again, he can give shelter to this brahmachari. He calling to this brahmachari and telling you go to Prabhupada, telling you, oh, Prabhupada, excuse me, forgive my offense. Until I try to nice doing bhajan. So this is the, so how he is very merciful. One day what happening? Another day, there are some garden. Some thief he coming and is stealing some sabji, you know, some vegetable he is stealing. Then some brahmachari catch to him and try to beat, you know, try to beat to him. Then Bhakti Pragyan Keshava Goswami Maharaj, don't beat to him. Well, Prabhu, he is stealing this sabji, that is sabji he killing, he is stealing. Then Prabhupada telling, he need, so he is stealing. So Bhakti Pragyan Keshava Goswami Maharaj did, he take some more sabji, again he gave to him. But take this sabji can go, you know, then telling, then this thief's heart became, you know, changed. You know, there one beat, but see, sadhu is half merciful, you know. He is stealing, again he gave, brings more sabji and gave to him. Then this heart became changed, he became devotee. So this way, this heart is the, when is the very childhood too, this heart is the so soft, you know, so soft. When anybody coming to temple, even the old man, if somebody coming to this temple, he gave shelter to him, telling, oh, okay, if he become old, he will sit the front of a deity. When somebody coming, well, no, somebody people here, you know, somebody people here. So anybody coming to temple, when he everybody gave to shelter, telling, if one day he saw to Mangalarti doing kirtan, playing some kartal, you know, Lord Mahaprabhu must he give bless to him. So he, this heart is very, very soft, this heart. Gurudev, what is the first expression about small tree? Virvan, and then? What? You told in the beginning that if tree is very small, we can understand what will be further. This is telling the Birvan honhar ki hoti chikatav. That meaning, when some planted, yes, you know, I understand. Coming. I want to write Bengali. I want to write in Bengali. Birban honhar ki hotai chicken path. Okay, you can tell. Есть выражение на бенгале, в котором говорится «Бирбан хона харки хотаи чикен пат». Согласно этому выражению, когда дерево еще только очень маленькое, можно уже понять, какое дерево вырастет. То есть даже если саженец небольшой, вы уже можете определить, какое это дерево, что вырастет в дальнейшем. Это аналогия с людьми, потому что уже в детстве у нас проявляются те или иные наклонности, качества характера, и можно сказать, каким человек будет в дальнейшем. И вот уже по детским годам Шрила Бхакти Прагьяна Кешава Госвами Махарадж можно было понять, насколько он сострадательный, насколько он милостивый. Когда он родился, его назвали Джона. Джона означает «сияющий», как мотылёк. Джона — это мотылёк. Потому что с самого детства он был очень сияющей личностью, очень чудесной. И Гурудев рассказал несколько историй, иллюстрирующих, насколько же был сострадателем Шрила Бхакти Прагьяна Кешава Госвами Махарадж. Первая история. Когда он только учился в школе, мама давала ему деньги на карманные расходы. Но Шрила Бхакти Прагьяна Кешава Госвами Махарадж их не тратил. То есть Джона тогда его звали. Он их не тратил. Он организовал с ребятами, одноклассниками, небольшую группу. Они эти карманные деньги копили и помогали тем, кто нуждался. Например, если кто-то болел, у кого-то не было родственников, то есть когда люди были в нужде и некому было им помочь. И вот тогда эти маленькие ребята приходили на помощь таким людям. В то время отец Шрила Бхакти Прагьяна Кешава Госвами Махарадж уже оставил тело, и у него была только мама. И мама была очень строгая. Она ему велела возвращаться домой до того, как стемнеет, то есть чтобы он поздно вечером не приходил. Но что произошло однажды? У одной женщины, у которой никого не было, она жила совершенно одна,
начался приступ диареи, и ей было очень плохо. И тогда Шрила Бхакти Прагьянакешава Госвами Махарадж и ребята позаботились о ней. Они отвезли ее в больницу. На те карманные деньги, которые они скопили, оплатили ее лечение, убедились, что ей стало лучше, помогли ей. И только когда ей действительно полегчало, только тогда они разошлись по домам. И было уже очень поздно. А мама же всего этого не знала, они это делали тайно. И поэтому мама Шрилы Бхакти Прагьянакешава Госвами Махараджа очень разозлилась, потому что она же сказала возвращаться домой до темноты, а ее сына все так и не было. Поэтому она, будучи очень строгой, взяла палку в руки, села на пороге и поджидала сына. Она думает, вот он вернется, я ему задам такой трепки, я объясню ему, насколько нужно быть дисциплинированным и слушаться меня. И когда ее сын пришел, она уже была наготове, она уже хотела наказать его, но все-таки она спросила, почему ты так поздно пришел домой? Я же сказала тебе возвращаться до темноты. И тогда он объяснил, о, мамочка, ты даешь мне карманные деньги, но я их на себя не трачу. Мы с ребятами организовали группу и помогаем на эти деньги тем, кто нуждается. Сегодня у одной одинокой женщины была диарея, и никто не мог ей помочь. И поэтому мы отвезли ее в больницу, позаботились, и когда ей стало лучше, я сразу же пришел домой. И когда мама услышала об этом, насколько ее сын сострадательный, насколько он думает о других, насколько он не использует эти деньги, которые она дает для себя, а помогает на эти деньги окружающим, она так растрогалась, ее сердце просто растаяло, палка выпала из рук, она расплакалась, обняла сына и сказала, я больше никогда в жизни не буду ругать тебя. И так действительно произошло. У вайшнавов есть 26 качеств, и первое качество, крипалу, они очень милостивые. И это качество было с Шрилы Бхакти Прагьяной Кешава Госвами Махараджа с самого начала. Госвами Туласидас говорит, «Санта Хридоя Наванита Самана». Сердце вайшнавов, оно подобно маслу, но не просто маслу, оно даже мягче масла. Ведь масло тает только под влиянием тепла, солнечных лучей, то есть когда есть воздействие извне. А сердце вайшнавов, оно мягкое само по себе. Они просто видят, как мы страдаем в этом мире, и уже сопереживают нам, уже готовы нам помочь. То есть они просто исполнены милосердия. И такое милосердие было у Шрилы Бхакти Прагьянакешава Госвами Махараджа с самого начала. И когда он пришел в храм, это милосердие осталось. Вторая история. Он, когда присоединился к читанию Матху в Майпуре, он был настоятелем этого храма. То есть Прабхупада сказал ему, отвечай за этот храм. И там был брахмачари, который доставлял очень много беспокойств всем. И он настолько всех уже так сильно беспокоил, что Прабхупада Сарасвати сказал, Винода Бихари, поскольку ты отвечаешь за этот храм, собери вещи этого брахмачари, и чтобы духа его здесь не было, просто выгони его из храма, но невозможно так себя вести. Но что произошло дальше? Прабхупада дал такое указание, выгнать брахмачари из храма. Но и вечером в тот же день, после арати, все приходили, предлагали свои поклоны Пранам Прабхупаде Сарасвати Такуру. А Винода Бихари нигде не было. Прабхупада сказала, где Винода Бихари? Ему ответили, ну он не пришел, не знаем где. Найдите его, приведите сюда. Я ожидал указания выгнать этого брахмачари. Он исполнил, не исполнил. И когда привели Винода брахмачари, Прабхупада спросил, ты исполнил мое указание? Ты брахмачари выгнал? И Винода брахмачари сказал, нет, я не выгнал. Прабхупада удивился, как так, ты меня услышался? И тогда Шрила Бхакти Прагьянакешава Госвами Махарадж объяснил. Он процитировал шлоку «Браманда Брамите Кон Бхагьявана Джив Гуру Кришна Прасады Бай Бхакти Лата Биджа». Есть бесчисленное количество душ, которые скитаются по этой вселенной и меняют тела. Есть 8 миллионов 400 видов тысяч разных тел. И душа, представляете, сколько она скитается по этому миру, не только на земле, в аду, в раю, сколько тел она меняет, пока однажды она не получает редкое тело человека и тем более не принимает прибежище у чистого преданного. И Винода Брахмачарья сказал, Прабхупада, сколько эта душа скиталась, сколько она уже пережила. Сейчас чудом она приняла прибежище у тебя, у Наяны Мани Манджари, у такой возвышенной души. Понятно, что бададжива, обусловленные души, совершают что-то не так. Но это естественно для них, поскольку они обусловлены. Поэтому, пожалуйста, не обращай внимания на его недостатки. Я мог бы выгнать его, но куда? Обратно в Майю, и что с ним будет? Он еще дальше будет погрязать в невежестве в Майе. Только ты можешь спасти его, поэтому, пожалуйста, не лишай его прибежища твоих лотосных стоп. Пожалуйста, прости его, ведь он обусловленная душа. И он сказал этому брахмачари, иди к Прабхупаде, проси прощения и говори, что ты будешь совершать баджан должным образом.
И тогда Брамачари пришел, извинился, Прабхупада простил его. И Прабхупада тоже был очень тронут таким мягкосердечием, такой добротой Шрилы Винода Брамачари. И третья история, последняя, про милосердие его. Однажды в Майпурский храм прокрался вор, потому что там храм, и вокруг храма земля, на которой выращивают овощи, сабджи для божеств. И однажды прокрался вор и начал воровать эти овощи, которые выращивались для божеств. Брамачари увидели его и подумали, ничего себе, какой наглец, воровать то, что для Господа предназначено. И они решили проучить его, решили просто побить, чтобы он больше у Господа не воровал. Но когда на шум пришел Винода Брамачари, он сказал, не нужно бить его, зачем вы это делаете, что происходит? Они объяснили, что пришел вор, ворует то, что для Господа, нужно его проучить. Он сказал, но ведь он почему ворует? Потому что он нуждается, значит, он голодает, зачем же вы бьете того, кому и так плохо? И он тогда взял еще больше овощей и дал этому вору, сказал, тебе нужна еда, вот, пожалуйста, тебе еще больше овощей, ступай с миром. Естественно, никто его бить не стал. И когда вор увидел такое отношение, он просто обомлел, потому что он прекрасно сознавал, что он пришел воровать, он прекрасно понимал, что его должны были побить по заслугам, но какое отношение он встретил со стороны Винода Брамачари? Его не просто не побили, его поняли, пожалели, дали еще больше овощей, поэтому сердце этого вора тоже изменилось. И Шрила Бхакти Прагьяна Кешава Госвами Махарадж давал прибежище абсолютно всем, даже тем, кто был больной, кто был в преклонном возрасте. Он все равно им давал место в храме и говорил, даже если они немножко хотя бы в караталы поиграют, хотя бы немножко попоют для Господа, Господь уже проявит свою милость. Так всю свою жизнь Шрила Бхакти Прагьяна Кешава Госвами Махарадж с самых ранних лет проявлял милосердие ко всем живым существам. Окей. Tomorrow you can listen to some more pastime, okay? Завтра будем слушать больше. Окей, Бхакти Прагьяна Кешава Госвами Махарадж ки джай. Гуру Махарадж, дандават. Yeah, дандават. Индулека from Ачинск. Here she is. And her granddaughter. And she wants a child name. Her granddaughter wants child name. Her name now is Maria. Maria, да? Правильно? Okay, can I give her name Manjari Dasi? Oh, Manjari okay. Dasi. Yeah. Manjari Dasi ki jai. Jai. Indulekha Didi ki jai. Jai. Okay. Okay, tomorrow you can listen to more Harikatha, okay? Bolo Anang Mohan Prabhu ki. Anang Mohan Harsha Krishna Kamini ki. Narayan Dasi ki. Sundar Gopal ki. Jai. Any more devotee? Narayani? Balaram, where are Balaram? Yes, Gurudev. I'm working. Okay. Aniruddha Dasi ki. Jai. Dasi ki. Jai. And Aniruddha Prabhu ki. Jai. Jai. हाँ मनी मंजरी दासी की जय राम कृष्ण प्रिया की श्याम सुंदर की राधा रानी की जय ललिता सुंदरी की जय जय राधिका दासी की जय अनादि कृष्ण प्रभु की जय ललिता सुंदरी की जय नयन मणि मंजरी की जय नागरी दासी की जय इंदुलेखा की जय ईश्वरपुरी इंदुलेखा की जय मंगल महाराज की जय अमल कृष्ण प्रभु की जय अन्नपूर्णा देवी की जय वृंदावन दास ललित लीलावती देवी की जय राधा रमण की जय बलराम प्रभु की जय जसोदानंदन की जय सनातन प्रभु की जय भानु दुलारी की जय नीलांबरी की जय एंड दिस इज द अमो अघदमन प्रभु की जय हरे कृष्ण दे आर राइटिंग ऑन नेम इज द इंग्लिश यू नो वन दिस प्रभु नेम आई डोंट नो नित्य मंजरी दास की जय कृष्ण दास की जय
And you know, there are some Abhiram. Tell there are Abhiram. Some Abhiram Prabhu ki jai and Vrindavan Chandra. Vrindavan Chandra ki jai. And jai. This is another writing. Evgeny, not spiritual name. Evgeny. Okay. Evgeny Prabhu ki jai. По-английски пишите, пожалуйста, имена. Анна Пурна ки джай. Деваки. Деваки, окей. Ананда Прадайни ки джай. Радха Рамани ки джай. Да. Окей. Деваки, Харсо. Деваки. Деваки. Okay, Hare Krishna. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Krishna, Hare Hare, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Nitai Gauru Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Nitai Gauru Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Nitai Gauru Hari Bol. Hari bol, Hari bol, Hari bol, Hari bol, Hari Hari bol. Chila Gurudev ki jai, Chila Prabhupada ki jai. Hari bol, Nagari, Nagari Devi, Nagari. Today Nagari, they are making very nice prasad, I think, you know. Гурудев, думаете, у вас там сегодня вкусный просад? I cook in puri and rice. Program in Irkutsk. Okay. Irkutsk? Okay. Irkutsk. Okay, хорошо. And with you, another some devotee, who? Там кто-то еще с вами, что за преданный? Сейчас уже началась программа, я же живу в Кришна-Баларами, это вот преданная Кришна-Баларама здесь в Иркутске. Я в храме живу здесь, в Кришна-Баларама. Кришна-Баларам или Искон? Ну, Кришна-Баларам. Мадхусудана Махарадж, да. Окей. What are you telling? She live in, like, with devotees, and this is devotees from Кришна-Баларам, because now program is started. Окей, спасибо. Дандават пранам, Гурудев. Окей. Кишори Прабу. Who? Как зовут Прабу? Кишори Прабу, Арчинск. О, Арчинск. Прабу. Окей. Югала Кишор Прабу, Арчинск. Окей, Югала Кишор Прабу, окей. तुम्हारी मैया की फोन आया था तुम्हारी मैया की फोन आई थी कि तुम्हारी फोन नंबर फोन है और तुम्हारी मैया की फोन आया था ले जाओ लेकर के मैया से बात कर हो गया आ जाओ गुरुदेव हाँ बोलो आर यू गोइंग टू वृंदावन ये आफ्टर मे बी आफ्टर सेवन डेज हाँ नेक्स्ट वीक पॉसिबल हरिकथा या आई ट्राई व्हेन आई अवेलेबल आई ट्राई Tomorrow. बंद कर दो कैसे बंद होगा Всех с праздником. Джай, Карчик, братики, джай. Давайте все на парикраму пошли идти. Да? Собрались. С утра уже ходили. Вокруг дома. Где?
Хари Кришна, счастливо. А у девочек тоже? Хари Кришна, поклон.